Давай. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы сделаем очень хорошее изобретение. Я его уже делаю. Вот, варим листья, палки смешиваем, песка добавляем, с того же угли, сигарет, пару сигарет и мешаем все. Сигарету обратно ложим. Видите, какая залипуха варится? Нужно пару вот таких растений. И пока они не выросли, рубить. Рубим. Теперь нужно взять травинку и пару угля. Добавляем. Перемешиваем все тщательно. Видите, что происходит с палками? Они точатся. Если похлопать, тогда уголь и выльется. А если добавить воды, то тогда будет хуже. Но я этого не сделал. Добавляем камень. Сигарет, еще одну